Всем привет, с вами Иван, и сегодня мы будем проходить Roblox Mega Fun Obby. Как я и говорил в предыдущей серии, я немного поработал над своим скином. Теперь он выглядит вот так. И сейчас мы начнем проходить это Mega Fun Obby, как заявляет разработчик. Там должно быть очень много уровней, поэтому мы его пройдем точно не за одну серию. Также я сниму, скорее всего, сниму другой Mega Fun Obby, который я также здесь нашел. Идем вот так наверх, нам говорят идти к стрелке. Вот Obby старт. Ну, сначала будут очень простые уровни, потом сложнее, сложнее и сложнее. Это мне интересно. И мы появились на спавне. Вот, встаем сюда и начинаем проходить. Ну, эти уровни можно проходить прямо вот так, не прыгая. Можно просто ходить. Так. Ну, пока что идут очень простые уровни. Я сам могу такие создать. Ну, хотя здесь почти все уровни можно повторить. Я бы даже сказал все. Потому что, как я понял, по сложности они мало отличаются. Просто их здесь очень много. Двухцветный блок. Ребят, я уже один раз проходил это обби. Я это не снимал. Сначала я думал, что красные блоки тебя убивают. Ребят, а вам нравятся уровни, например, исчезающая лестница? Ты по ней поднимаешься, и и она за тобой исчезает. Ты ненадолго остановился, и ты уже упал. Оп, оп, оп. Ребят, немного лагает. Тогда прыг. Ясненько. Ну, давайте пойдем по правой стороне. По левой. И сюда. Так, это 10-й левел у нас. Сколько первый человек прошел левел? 71 левел. Ясненько. Я сейчас прошел меньше всего. Хотя не факт. Может, кто-то прошел еще меньше, чем я. По-моему, здесь было написано 2115 уровней. Если я не ошибаюсь. Так, чекпоинт я собрал. Стрелка почему-то поздно исчезает. Или мне кажется. Я все время думаю, собрал я чекпоинт или нет. Паркур по шарикам. Оп. Интересно, что будет в конце. Вот там какой-то портал. Может, это и есть конец? Этот портал просто телепортирует в начало. Может, там в конце, не знаю, какой-нибудь приз. Монеты всякие. Сундуки с сокровищами. Можно прыгать и вот так. Сразу через один шарик. Ребят, это вам такой мини-лайфхак для прохождения обби. Такие обби также можно проходить просто пешком. Оп, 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 оп. Угу. Здесь то же самое. Немного криво пошел. Так, не хочу я пропускать этот уровень. 20 уровней мы уже прошли. Тут ачивочки дают.
За каждые 10 уровней, я так понял. Вот как? Как надо было упасть? Как можно было упасть? Можно же... Ребят, вот почти везде работает то, что можно просто пробежать. Даже не прыгать. А здесь? Да, здесь тоже работает. Ребят, вот вам лайфхак, если вы хотите быстро пройти обби или обогнать какого-нибудь игрока, у которого очень много уровней пройдено. Ну, почти везде так можно делать. Но я лучше буду прыгать, чтобы вам было интереснее смотреть. Так, а вот здесь так не получится. Нет, получилось. Почти. Хоп, хоп, хоп. Нет. Здесь надо аккуратненько. Хоп, хоп. Вот и начались сложности. Мы прошли уже 27 уровней. Это сейчас будет 28. Что это? Нет. Нам ничего покупать не надо. Я в магазин не зашел. Теперь пойдем по левой стороне. Ну, здесь по правой. Оп. Так, и 30 уровень. Давайте ачивку. Или все-таки... Да. Ачивочку дали. Бежим, бежим, бежим. Ребят, если вы работаете в Roblox Studio, то делайте блоки подальше, чтобы игроки не могли так делать. Вот здесь так не сделаешь. Тут не дотянешься. Поэтому здесь надо проходить прыгая. Ребят, если вы там хотите очень быстро пройти обби, какой-нибудь спидран обби, то пользуйтесь. Также прыжок не сработал. Здесь тоже не получится такой способ. Наши блоки находятся очень далеко. Чуть не упал. Оп, все-таки упал. Где-то я видел такой уровень. Не в этом обби, а в другом. Ну, прям вот один в один. Даже цвета те же самые. На последнем не допрыгнул. Так, надо повнимательнее быть. Так, мы прошли 37 уровней. Сейчас проходим 38. Как же тут опасно. Вот уже и начались сложности всех этих уровней. Легкие уровни закончились. Хотя не факт. Ну что, еще дальше? Вот 3. Вот это, например, не такой сложный. Может, здесь квадраты, а не прямоугольники. Вот кажется, почти нет разницы, когда прыгаешь по квадратам и прямоугольникам, а на самом деле разница достаточно большая. Ребят, можете писать в комментариях, что мне еще пройти. Я могу пройти какой-нибудь обби в Роблоксе. Или просто напишите название режима, обби, обби карты. Или какого-нибудь тайкон. Ребят, вскоре я с своим знакомым пройду тайкон супергероем. На его канале уже было такое видео со мной. Только там у меня был немного другой ник. Это был мой второй аккаунт. Точнее, вот это мой второй аккаунт. Ну так вот. Если что, у моего знакомого тоже есть канал на ютубе. Называется Admin777. Без пробела. Пока что у него всего 10 подписчиков. Он выкладывает неплохие видео. Пока что небольшие проблемы со звуком. Но в будущем он планирует все исправить.
Ребят, давайте сейчас пройдем до 50-го левела. И на этом я закончу нашу серию. Не получилось. Что произошло? Подождите. А можно так еще раз? Я сейчас смогу до другого левела допрыгнуть. Ну ладно. Так, идем. Же я сюда даже не допрыгну. Прыгну. Хоп. Хоп. Так. Здесь у нас какая-то радужная дорога, которую можно пройти с помощью лайфхака. А здесь можно воспользоваться вот таким лайфхаком. Вот. И посмотрите, какая дорога настоящая, какая нет. Так, здесь настоящая зеленая. А тут... А здесь желтая. Ребят. Подождите. Большая техническая... Так, мы продолжаем. На зеленую случайно попал. Неужели тут все палки... Как же неудобно играть на планшете. Просто на первом аккаунте я играл на компьютере. Здесь неужели синий? Нет, все-таки какое? Да, зеленый настоящий. Все время сначала проходить. Как же неудобно играть на планшетах и на телефонах. Такие уровни надо очень аккуратно проходить. Стоп, неужели не зеленая? Какая же? Желтая. Странно, я же вроде смотрел. Желтая была прозрачная. Ну, видимо, немного ошибся. Так, это у нас 48 левел. Еще 2 левела. Так, не хочу я пропускать это. Так, ребят, как я уже говорил, обязательно пишите в комментариях названия разных режимов Roblox. Я их обязательно сниму. Если хотите, я их сниму со своим другом. А сейчас, это был 50-й левел. На этом я кончаю серию. Всем удачи и всем пока.